Привет! И снова я, Сергей Мыслин, Волгоград. Сегодня мы посвятим ролик по просьбе моих подписчиков, а также много друзей, которые приобрели этот транспорт, товарищей или знакомых. И как бы спрашивали: Сергей, расскажи, как ты сделал так, что твой мопед, как бы на кочках не гремит. Ну, вернее, не гремит, а не скрипит. Это действительно недостаток заводской. Я считаю, это действительно заводской недостаток. Даже не можно назвать его брак амортизатора. Пройдя небольшой промежуток километража, там где-то 350 километров, там 400 километров, и начинает скрипеть. А у кого-то даже и раньше. Казалось бы, и масло там все есть, и все как положено, но скрипит. И я хочу поделиться опытом, как это недостаток устранить. Потому что действительно он неприятен, и слышно не только даже при езде в шлеме, но я думаю, и окружающие слышат и видят, хотя мотоцикл новый, а впечатление создается, что вы о нем как бы не ухаживаете за этим мопедом, и как бы получается как старая разбитая развалина. Ну ладно, это мы опустим. Итак, для того, чтобы это сделать, в первую очередь надо снять багажник. Его можно не снимать, но он будет мешать. И чтобы он нам не мешал, мы его просто снимем. Тут сложности никакой не составляет открутить вот эту гайку и вот эту гаечку. И с той стороны параллельно также снимаем багажник и снимаем амортизатор. С этого места снимаем амортизаторы. Один и второй. Итак, я принял свою боевую окраску, то бишь переоделся. Продолжаем дальше. Сейчас мы будем разбирать задние амортизаторы. Для того, чтобы их разобрать, как бы придется немало усилий и не так просто. Давайте для этого приготовим небольшое приспособление, потому что не так легко его разобрать, задний амортизатор. Берем трубу. Вот труба у меня, я заранее подготовил. Подбираем такую трубу, чтобы у нее стенки, вот эти стенки, упирались на стакан, на вот этот металлический стакан. Не на часть опорную, а на стакан. Вот таким макаром. Вот так вот. И отпиливаем где-то. И будем отпиливать, где-то, сейчас скажу, примерно, тут большую роль не играет размер. Примерно 80 миллиметров, 8 сантиметров. Вот так вот. Отпиливаем ровненько. Сейчас я отпилю и продолжу дальше. Вот я вырезал трубу, то есть отрезал трубу, и нам в этой трубе надо сделать окно. Вот такое вот. Вот так вот. Раз, так вот и вот так. Вот даже можно начертить его. Это будет выглядеть вот так. Но там в камере все равно не видно. Будем вот так отрезать болгаркой. Не половина, а чуть меньше половины. И где-то миллиметров 20 от низа, не доходя до миллиметров 20, вырезать такое окно. И вот я вырезал окошко. Вот так вот болгаркой взял, вот этот квадратик выпилил, как я и говорил. Сначала вот так пропилил, а потом вот так. Вот результат. Ключом его не назовешь, но как бы приспособа для облегчения разборки амортизаторов вполне возможно. Теперь я сейчас покажу, как разбирать амортизатор. Конечно, если есть возможность, то желательно, конечно, эту работу выполнить вдвоем. Потому что одному как бы немножко неудобно, но все равно можно сделать. Я показываю. Вот так ставишь. Вот эта часть, где у нас окошко. Ее надо... да, кстати. Прежде чем это делать, разборку, если у кого-то натянуты пружины для жесткости, то надо их, наоборот, прослабить, чтобы было легче выполнить эту работу. Ставим и нажимаем. Вот так вот. И подставляем ключ. Все. Вот так получается.
мы подставили ключик под гайку нашего амортизатора. Берем два ключа. Ключ на 17 и ключ на 19. И начинаем откручивать. Таким макаром. Вот мы разобрали наш амортизатор. Как видите, внутри амортизатора ничего нету. Снимаем натяжительное кольцо цилиндра. Откручиваем гаечку. Снимаем сальник, так называемый. Ну, будем сказать, это не сальник, а пыльник. Накручиваем гаечку назад. Потому что шток туда может вовнутрь упасть. Вот провалиться и упасть. Ну, по какой-то там случайной причине. У меня так на одном амортизаторе было. Я потом еле-еле достал. Потому что они как бы их сделали одноразовые. Вот эта крышка. Они ее взяли краем металла на токарном станке, завальцевали и все. Здесь вот что мы делаем, потому что на другом у меня амортизаторе вот эта крышка крутилась. Я думаю, что у многих там болезнь таких мотоциклов, где она крутится, где не крутится. Чтобы она не крутилась, она должна быть находиться вверху, а не внизу, как у меня на том был амортизатор, и он аж чуть не на перелом работал. Его надо закернить на всякий случай. В 3 местах. Отступаем где-то, ну, может, миллиметров 7. И делаем такие перышком, как бы в одну точку, так. Раз. Переворачиваем, ну, чтобы как типа треугольника было, получилось как бы такое расстояние. Где-то вот здесь. Теперь крышка наша, вот эта крышка, крутиться точно не будет. И никуда она не денется. Теперь нам надо вот в этом цилиндре на крышке просверлить отверстие диаметром 2. Чтобы потом туда налить масло. Прежде чем сверлить, я с алюминия вот вырезал вот такую пластинку для того, чтобы зажать наш цилиндр в тиски. Потому что тиски любые могут, ну, как бы сделать насечки, помять, некрасиво будет. А как бы, будем сказать, никель, который, ну, весь показывает красоту мопеда, ну, желательно, чтобы оставить целый. Вот мы зажали вот таким образом. Берем дрель нашу и начинаем сверлить. Сильно мы тут, я сразу говорю, сильно мы не сверлим. То бишь на сверло не давим. Сверло 2. Сломается очень легко и просто. Хорошо, если она сломается и останется у вас в руках. Нежелательно, чтобы она сломалась и кусок металла вот этого сверла остался там. Поэтому лучше всего проконтролировать, как бы вот так вот придерживая, что ли, взять ключ и ключом немножечко как бы поддерживать, что ли, или как бы вот так рядышком держать. И когда чувствовать, что сейчас сверло будет на выходе выходить, либо не давить сильнее, ну, стараться так просверлить, чтобы сверло не сломалось. Потому что она потом в дальнейшем вам создаст большую проблему. Начинаем сверлить. Давить не надо.
Вот, просверлил. Стружку сдули. И наш цилиндр подготовленный. Дырочка просверлена. Вот так вот он весь гремит. Как они делают. Это действительно брак. Так не должно быть. Вот в этот цилиндр мы в эту дырочку шприцом будем заливать масло. Масло мы будем заливать, вот всем видно, И-20А. Это масло, именно вот это масло, она ближе к амортизаторному, хотя она не совсем амортизаторная, считается как амортизаторная, но ближе к ней. И вот мы залили масло сюда шприцом, убираем шприц. Сразу не надо дергать, а дайте маслу стечь на дно вашего, будем сказать, стаканчика. Это можно сделать, ускорить процесс. Вот так потихонечку поднимать, опускать, поднимать, опускать. О, видите, все. Масло там. Вот он ударом, чувствуете, что он ударил в масло. Назад раз, как бы тормоз, и опять раз в масло. Это я рассказываю, что когда преимущество, когда мы дырочку просверлили сверху, и в разборе мы ощущаем, где находится у нас масло. А когда человек сделает здесь, он этого не видит. Он то ли мало налил, то ли много. Но это не важно. Я еще раз поясняю, что это не важно. Лишнее выдавит. Недостача все равно неплохо. Он все равно будет работать. Вот он, видите, в масле. Раз. Как бы ударил в масло. Оп. Ну, я так надеюсь, что мопед прыгать не будет. Он все равно уходит вот так вот немножечко. И этого достаточно. Цеплять немножко масла, сам себя смазать. И обратно за счет этой дырочки всасывать себя обратно масло. Все, теперь мы производим сборку нашего амортизатора в обратном порядке. Итак, продолжаем дальше. Я покажу сборку амортизатора, потому что есть свои такие определенные хитрости. Вот я выточил вот такую, будем сказать, вилочку, или как хотите, назовите ее, такую приспособу, потому что я подумал, что ключ нецелесообразно вставлять, потому что, как вы видели в предыдущих там 5 минутах, что ключ заклинил, его тяжело вытащить. Вот вы сейчас это поймете. Итак, продолжаем. Привязываем шнурочек, веревочку, шнурочек, без разницы. И начинаем собирать сборку. Шайбу натяжителя вставляем. Сразу говорю, на нижний уровень, чтобы легче было давить. Вставляем. Следующее идет пружина с пластмассовым стаканчиком. Вот так вот. Вставляем колпачок металлический. Это будет выглядеть вот так. Теперь вот так попробовали, потянули. Как бы у нас все на своих местах. Еще раз говорю, шайбу натяжителя до самого конца, ниже, чтобы легче было сжимать. Сейчас я покажу. Это желательно сделать быстро. Ну не так, что прям чем быстрее, тем лучше. Скорости здесь нету, но стараться сделать побыстрее. Потому что все-таки у нас там сальников нет, но и масло все равно в этот момент, она никуда не денется, не вытечет. Ставим, вот так вот ставим, вот сейчас показываю вам, вот таким образом. Вот таким. На землю. И вилочку вот в это окошко будем пытаться подсунуть под гайку. Это надо сделать как бы, ну чем быстрее, тем лучше. Вот смотрите. Это делается. Поэтому я говорил, если вас двое, то ничего тут такого вообще быстрого делать не надо. Один ложит вот сюда палочку и давит, а другой веревкой тянет. И другой рукой подставляет вилочку под гайку. А так как я один, мне придется перевернуть. И сделать это быстро надо. Вот смотрите. Ставлю я.
Так. И вот таким макаром, потому что я один. Все. Амортизатор наш готов. Осталось за малым. Отвязываем веревочку. Отвязали. Прикручиваем наконечник. Вот, закрутили наконечник. Вставляем ключ. Его контрогаем. Так, берем и фиксируем. Все. Амортизатор как бы собран. Теперь наши опять приспособы нажимаем и вытаскиваем вилочку. Все. Амортизатор готов. Теперь ставим все это дело на мать. Вот так можно доступными приспособлениями, которые мы изготовили сами, сделать наши амортизаторы задние, чтобы не скрипели. Надеюсь, мое видео вам понравилось. Кому-то, может быть, пригодится. Кому понравилось, ставьте лайки. До новых встреч. Всем пока.